Здравствуйте. Интервью на БСТ. С вами Алия Тагирова. Президиум Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан назначил заключительное пленарное заседание на 24 июня. Об итогах работы говорим с депутатом Флюром Нурлыгаяновым, представляющим фракцию «Справедливая Россия». Флюр Фаткулгаянович, вот только недавно в новостях прочла, что вы выезжали с рейдом по Уфе, Кузнецовский затон. Расскажите подробнее. Ну да, это мотивом для этого послужило обращение семьи, где живет инвалид, ребенок-инвалид и пользуется креслом-коляской, и там супруг тоже пользуется креслом-коляской. Вот. Кузнецовский затон. Вообще, я рассматриваю Кузнецовский затон как модельный микрорайон города Уфы, где... Потому что новый. Новый, да, с учетом всех стандартов по доступности тоже построен. Но, по-простому скажу, есть такие ляпы, которые портят всю общую картину. Понимаете? Ну, во-первых, рельеф очень удобный для передвижения на коляске, да, прямой, в отличие от нашего горного холмистого города Уфы, там все великолепно. И многие инвалиды-колясочки туда переезжают. Туда переезжают именно из-за того, что там удобно передвигаться. Есть и детские площадки, есть площадки для выгула собак, все комфортно и так далее. Но вот есть некоторые моменты, которые надо устранить. И мы надеюсь, что вот совместно там и с администрацией города Уфы, с Госжилнадзором эту ситуацию проверим, с тем, чтобы, ну, вот Кузнецовский затон был как модельным для того, как обеспечить равные права, равные условия для людей различных категорий. Ну, смотрите, для вас, как депутата, вот личный, живой интерес к чему? Понятное дело, доступная среда. Ну, вы как представитель, то есть жилищного такого, скажем так, жилищной сферы, вот основные задачи, которые вы ставили себе вот в эту весеннюю сессию? Ну, безусловно, поскольку 35 лет моей жизни была связана с общественной организацией, с Всероссийским обществом инвалидов, конечно, несмотря на то, что я являюсь заместителем председателя комитета по жилищной политике и инфраструктурному развитию, много вопросов социального характера, доступности и так далее обращаются по-прежнему ко мне. Я часто с этими вопросами выезжаю на места, общаюсь с избирателями, с жителями и так далее. Но, тем не менее, я думаю, что и вопросы другие для меня тоже близкие. Вот недавно ко мне на прием пришла вдова погибшего участника СВО. Она обратилась в республиканский центр, ну, часть МФЦ, за отдельное время пособием в связи с гибелью своего супруга, за региональной выплатой. Но, оказывается, региональной выплаты нет, поскольку он погиб в ходе проведения контртеррористической операции в Курской области. Наша фракция еще в прошлом году, я имею в виду на федеральном уровне, внесла в Госдуму законопроект, чтобы приравнять к льготам ветеранов СВО и эту категорию бойцов, в том числе те, кто участвует на конфликтах на приграничных территориях. В марте этого года Госдума приняла такой закон. И я рад, что вот буквально вчера президиум нашего парламента включил в повестку дня пленарного заседания закон в республиканский, уже касающийся региональных выплат, о том, чтобы включить в категорию граждан именно этих бойцов, которые погибли в ходе проведения контртеррористической операции в Курской области. Важный закон. Насколько вот такие встречи, вот такое общение, когда к вам приходят, как к депутату, обычные жители со своими какими-то конкретными проблемами, насколько для вас это является инициативой для законотворчества, для того, чтобы предложить какие-то изменения? Ну, вот в данном случае, да, вот касалось это, но да, инициатива, да, но уже правительство опередило эту инициативу жителям. Я думаю, вносить такую инициативу, да, уже правительство внесло. Ну, то есть в дальнейшем что-то новое? Да, в дальнейшем, безусловно же. Но иногда зачастую избиратели, граждане обращаются, потому что не исполняется закон. Законы есть, но правоприменительная практика далека от реализации. Обратилась еще семья участников СВО. Расселение дома, аварийный дом, расселение. Живут в Нижегородке, здесь в Уфе. Дом предоставили на расселение, квартиру предоставили в Инорсе. Далеко. Конечно, в Инорсе, другая часть города. Дети учатся здесь, уже привыкли к школе и так далее, и так далее. Но можно отнестись внимательно. Тем более, большинство жителей этого барака, которых расселили, получили квартиры в Затоне, в Деме и так далее. Ну, в общем-то, относительно недалеко от Нижегородки. Тем более, в перспективе планируется там мост построить через реку Белую. Насколько депутатские запросы сегодня эффективны? Вот как вы чувствуете, я не знаю, авторитет депутата? Насколько власти прислушиваются к вашим замечаниям, к вашим просьбам?
Вы улыбаетесь, это знаете, очень много значит. Есть обиходная фраза: все зависит от руководителя. Как он построит работу предприятия, настолько эффективно будет работать и предприятие. Тут тоже зависит от самого депутата. Насколько он настойчив будет, насколько грамотно в теме сидит, да, насколько действительно он ощущает неразрывность свою связь с избирателями, настолько будет и действенна его работа. Безусловно, исполнительная власть у нас немножко такая, чуть выше даже стоит себе законодательно. Есть такое, да, иногда от них зависит, не всегда приходит откликаются на наши приглашения и так далее. Но, тем не менее, вот мы недавно провели экспертный совет по состоянию дорог. Как вы знаете, преимущество граждане обращаются в органы исполнительной власти, в муниципальные органы по вопросам ЖКХ, дороги, транспорт. И эти все три проблемы сосредоточены в нашем комитете. В комитете по жилищной политике и инфраструктурному развитию. Мы создали экспертный совет, на который пригласили и жилищников, и дорожников, и транспортников и так далее. Выработали рекомендации для того, чтобы устранить те неполадки с дорогами, поскольку до 40% ДТП происходит из-за неудовлетворительного состояния дорог, дорог. Вот мы от ГИБДД услышали такую информацию, что та же разметка, которая носится, которая по нормативу должна служить более года, исчезает уже на протяжении спустя 3-4 месяца. Поэтому мы вырабатываем рекомендации. И надеюсь, в частности, я выступал на одном из заседаний последних в парламенте, где выступал председатель контрольно-счетной палаты, с отчетом о своей деятельности. И я призывал ему, что каждый год у нас весна начинается с ямочного ремонта. Да? Всем понятно, что предстоящий период мы будем жить в условиях финансовых ограничений. И нужно очень строго следить за теми бюджетными средствами, а дорожный фонд – это несколько десятков миллиардов рублей, за их эффективным использованием. Потому что недопустимо, когда иногда текущий ремонт производится по ценам капитального ремонта. Об этом говорил министр финансов Антон Силуанов. Так что тут и контроль за бюджетом нужно проводить, парламентский контроль за бюджетом, как он реализуется. Я надеюсь, что в этом плане парламент будет более действенно, эффективно действовать, тем более, когда мы принимаем и бюджеты региона. Это главный инструмент воздействия депутатов на ту политику, социальную политику, которая проводится в республике, как исполняется бюджет, с тем, чтобы действительно граждане ощущали на себе главную социальную функцию государства – это забота о гражданах. Понимая, что, понятно же, значительная часть бюджета идет на образование, прежде всего, на социальную защиту и на здравоохранение. А вообще, Флёр Фаткулгаенович, вы говорите, что исполнительная власть, да, то есть ваша работа зависит от того, как они тоже будут следить за исполнением. А сами граждане, то есть депутат – это голос народа. Да. Сам народ ведь тоже не должен молчать, и он тоже должен предпринимать, не просто, как говорится, говорить, но и что-то делать. Как вы оцениваете сегодня гражданскую позицию? Насколько население меняется время, меняются требования, запросы? Сам народ продолжает эту активность проявлять? Главная активность я оценил по участию в выборах. К сожалению, институт выборов немножко у нас сегодня подсел, авторитет выборов, и надо повышать доверие к выборам депутатов различного уровня, муниципального, регионального, федерального уровня. Но, тем не менее, возможность есть действительно через депутатов, которые избирают, и через общественные объединения, непосредственно через те же комитеты МКД, многоквартирных домов. Есть территориальное общественное самоуправление, такой институт, да, через это действовать. Тот же бюджет в республике всегда вывешивается на сайте официальных порталах республики, Минфина и так далее. Есть брошюры «Бюджет для граждан», где простым языком изъясняются те расходы, куда планируется проводить. И граждане могут участвовать в обсуждении этого бюджета. Главное – это бюджет республики. Я считаю вас одним из тех депутатов, кто ближе всех к людям. Но есть такие, которые... я не знаю даже, может быть, по воле случая оказались, взяли в руки этот мандат или как. Как вы считаете, многие даже не знают своего депутата. Это если говорить об уровне доверия. Как сделать так, чтобы депутат стал ближе, чтобы депутату было доверие? По делам судить будут. Депутат должен проявить себя в действиях, в делах, в контактах с людьми. Тогда его узнают. Если он избрался, ни разу даже прием не проводил, какой он депутат?
Вы знаете таких коллег? Я, честно говоря, анализом занимался, но я думаю, что таких мало, наверное, все-таки мало. Все-таки более ответственные люди приходят, это руководители организаций, ученые, общественные деятели. Поэтому я думаю, что они все уже с опытом ответственности за принятые решения. Но вот молодые, их мало, но они очень активные. Вот вы чувствуете какой-то в них задор, какое-то желание действительно помочь тем, кто за них голосовал? Вот Артур Галиев, он же ведет передачу даже, по-моему, на БСТ или на Башкортостане, не знаю. Он активный же, активный. Аделина Загидуллина, очень активная, да, молодые депутаты, активные. Поэтому я думаю, что тут синтез должен быть молодости и опыта тех людей, которые прошли уже горнило и руководящей работы, и общественной деятельности. Ну и в завершении нашего разговора, естественно, о планах хотелось бы тоже поговорить. Как вы планируете провести это лето? Какие задачи для себя ставите? Первое. Скоро каникулы. Парламент объявляет. Я, естественно, буду заниматься подготовкой проведения Всероссийской туриады, которую мы проводим в Башкирии. Мне кажется, это один из ваших любимых проектов. Любимых. Это Атайсал мой. Не забудьте пригласить нас. Обязательно пригласим, да. Ну и если говорить, коль я представляю партию, в этом году состоится съезд нашей партии, где будет вырабатываться предвыборная платформа. И до 20 июня наша партия принимает предложение в эту предвыборную платформу. В следующий год, год выборов в Государственную Думу, поэтому мы хотим участвовать. Я думаю, что уже на съезде будут, с учетом тех предложений, которые высказаны будут избирателями, и сами члены партии выработают, мы с полной ясной картиной выйдем на очередные выборы. Удачного, плодотворного вам лета. Спасибо. Спасибо. Дорогие друзья, я напомню, гостем интервью на телеканале БСТ был депутат Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан, представляющий фракцию «Справедливая Россия» Флюр Нурлагаянов.